Ну а далі консультація для тих, хто вже став батьками хлопчиків та дівчаток і турбується про їхнє здоров'я. Сьогодні наш штатний педіатр Комаровський розкаже все про постільний режим. Нутриція. Експерт з дитячого харчування представляє СПАТЕ! Здравствуйте! Сегодня у нас довольно интересное письмо про постельный режим. Читаю. Диагноз врача – ангина. Прочитала описание болезни в авторитетном справочнике. Меня смущает настоятельная рекомендация соблюдать постельный режим во избежание осложнений. Будь ребенок постарше, можно было бы уговорить. Но как устроить постельный режим трехлетнему электровеннику, который, как только чувствует себя получше, начинает гонять по квартире? И надо вообще устраивать постельный режим при любом ОРЗ как того рекомендует бабушка вот это интересно ну должен заметить что количество болезней при которых ребенку действительно нужен постельный режим ну очень невелико и это болезни как правило такие редкие что вам наверное и не надо знать эти названия а вы мне не верили в настоящее время все практически ангины, ну, в цивилизованном мире, по крайней мере, лечатся антибиотиками. Естественно, на фоне своевременной и адекватной антибиотикотерапии ангина практически никогда не дает осложнений. А нас учили иначе. Например, при дифтерии настоятельно необходим постельный режим, потому что двигательная активность провоцирует расстройство со стороны сердца. Что же касается ОРЗ, то здесь постельный режим наоборот ухудшает прогноз, ибо когда ребенок неподвижно лежит, то это приводит к застою крови в легких и многократно увеличивает риск бактериальных осложнений. Этого я не знала. Запомните главное. В подавляющем большинстве случаев по-настоящему больной ребенок постельный режим выберет себе сам. Если ребенок лежать не хочет, значит постельный режим ему не нужен. И не надо расходовать собственные и ребенковые нервы на укладывание дитя в постель. Всем доброго. Надеюсь, вы сделали правильный вывод. До свидания, да, нет, доктор.